Вот Макс Чудик, а, нашел себе новый домик. Спал сегодня в хайло камина. И весь не белый Макс, а черный Макс. Макс, ты что туда залез, а? Вот Чудик. Давай выходи. Возьми бутылку, выходи. Макс. Давай бутылку возьми, выходи. Вот черт, а. Весь черный. Ну что теперь, как от Макс? Ну-ка иди сюда. Как теперь отмывать-то? А? Иди сюда. Весь черный. Ой, блин. И что с ним делать теперь? Фу, нельзя туда. Макс. Сидеть. Что с ним теперь делать? Макс. Что теперь делать? А? Купаться нельзя. Весь черный. Ой, башка, блин, тело все. Ладно, пошли, возьми бутылку, пошли. Возьми бутылку, пошли гулять.